из Ури Цви Гринберга. Страсть к моей первой песне. Те дни мы только музыкой болели, он и она, и этот дивный дар, среди тевета, стужи и метели, вкушать тому за негу и нектар, и хохотать под звездным покрывалом, и грезить о высоком небывалом. От этих губ грудного молока и райской земляники сладость тоже не отошла. Идут в руке рука, а на затылках поцелуи Божьи. Идут, идут, без отдыха, без сна. Чуб парня цвета летнего восхода, а дева, песня, молодость, весна, чьи локоны из янтаря и меда. Их души словно скрипки горячи и так же упоительно певучи. Родители, прощайте, как ручьи течем среди соцветий и созвучий, ликуя и любя. Душа проснулась, та девушка впервые до утра. Любовь, блаженство, нежность, наша юность со мной во мне. Из моего ребра, и нет на свете выси или дали, куда бы забрести мы не мечтали. Проходит все, та девушка в могиле, а парень перед вами не унять. Его печали, что одна лишь в силе души томленье в пенье обращать и подбирать таинственные ноты для тишины безмолвия немоты. И вот передо мной сыновний дом, калитка, преломляющая дали, как скрипка звуки. Я же в доме том не стар, но мудр, я к юности причалил своей, приплыл по сумеречным водам. И если мы заговорим о чем, взойдет печаль над нашими плечами, и радость воспарит вослед печали, и музыка, звучавшая в начале, польется в мир по тем же вечным. Но там...